уже воспользовались полмиллиона семей. Резко обрывать ее, сворачивать, конечно, нельзя. Мы должны учитывать то, какую важную роль играет льготная ипотека в нынешних условиях, в нынешней ситуации, для решения жилищных проблем наших граждан и для развития строительной отрасли, которая, как мы знаем, является локомотивом для смежных отраслей. Поэтому предлагаю продлить эту программу для всех регионов России еще на 1 год, до 1 июля следующего года. Но при этом чуть-чуть приподнимем саму ставку. Будут внесены некоторые изменения, а именно установим ставку по льготной ипотеке в размере 7%. А предельную сумму кредита нужно будет сделать единой для всех регионов Российской Федерации в 3 миллиона рублей. Татьяна Неровня из Нижнего Новгорода.